Здравствуйте, ребята! Сегодня Комарик познакомит вас с домашними животными разных стран. Вы увидите как знакомых вам животных, так и необычных экзотических существ, которых приручили и держат у себя люди разных стран. Но прежде чем мы начнем, поставьте, пожалуйста, лайк и подпишитесь на канал. Так вы не пропустите новые интересные видео от Комарика. А мы начинаем. Кошка. Собака. Шиншилла. Морская свинка. Овца. Свинья. Альпака. Бизон. Лама. Верблюд. Слон. Северный олень. Хомяк. Осел. Коза. Скорпион. Мул. Хамелеон. Золотая рыбка. Лошадь. Дегу. Декоративная крыса. Карликовая домашняя свинья. Баран. Медоносная пчела. Корова.
Гусь. Лиса. Хорек. Белка-летяга. Лемур-Лори. Красноухая черепаха. Геккон Токи. Бурундук сибирский. Серебристая игрунка. Мадагаскарский шипящий таракан. Земляничный рак-отшельник. Флоридский синий рак. Шпорцевая лягушка. Бананоед. Аксолотль. Бородатая агама. Ахатины. Игуана. Мадагаскарская руконожка. Енот. Тигровый питон. Сервал. Ленивец. Вомбат. Ну как, дети? Вам понравились эти удивительные домашние животные? Если да, поставьте, пожалуйста, лайк и подпишитесь на канал. Так вы не пропустите новые интересные видео от Комарика.